1장 15절에서 20절 한 목소리를 Давайте вместе 읽겠습니다. почитаем. Если же совершит против тебя добро, пойди обличи его между тобой и им одним. Если послушает тебя, то приложит. Если же не послушает, возьми с собой еще одного или двух, дабы с нами двух или трех здесь не подтвердил тебя Господь. Если же не послушает, ты скажи церкви, если церковь не послушает, то довольно тебе говорит. Истинно говорю вам, что вы свяжете с ним, того связан на небе, что разрешено на земле, что разрешено на небе. Истинно также говорю вам, что если двое из вас хотят на земле просить о всяком деле, но чего вы не просите, будете вас самого первого. Двое или двое. 사람이 땅에서 합심하여 무엇이든지 구하면 하늘에 계신 내 아버지께서 그들을 위하여 이루게 하시리라. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에는 나도 그들 중에 있느니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 너희를 위하여 이루리라. Сегодняшняя тема проповеди «Свершу ради вас». 하나님이 우리를 위하여 모든 것을 이루어 나가셨습니다. И написано, что ради нас Бог все совершает. 아멘. Аминь. 하나님이 우리를 위하여 모든 만물을 창조하셨습니다. Ради нас Господь сотворил всю вселенную. 아멘. 아멘. 하나님은 지금도 살아서 우리와 함께 계십니다. И Господь сейчас живой и пребывает вместе с нами. 그래서 오늘 말씀에 무엇이든지 응답할 것이라고 И 했습니다. поэтому сегодня он говорит, о чем бы вы ни попросили, я дам вам ответ. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳이라고 했습니다. И говорит, там, где двое или трое собраны во имя Мое. 여러분, 두세 사람이 모여있다는 뜻은 예배하는 것을 말하는 것입니다. Когда говорится двое и трое, говорится о богослужении, когда люди собираются на богослужение. 예배하는 것에 반드시 하나님의 계획이 있습니다. Это значит, что на том месте, где вы идете богослужение, у Бога есть несомненный план. 그래서 여러분들이 오늘 예배에 성공하셔야 합니다. И поэтому вы сегодня должны иметь успех в этом богослужении. 아멘. 예배 드리면서 기도 드리면서 예배에 성공하시기 И 바랍니다. поэтому, когда вы идете богослужение, то, что вы могли в молитве пребывать на богослужении. 그리고 오늘 모든 결정을 교회에서 하겠다고 했습니다. И Господь сказал, что всякое заключение Он будет делать в церкви. 교회에서 결정한다는 소리는 하나님의 계획이 있다는 것입니다. Что это значит? Значит, что у Бога есть на это план. 왜냐? Почему? 내 이름으로 두세 사람이 모였다는 말은 교회를 의미하는 것입니다. Когда Господь говорит, что когда вы собраны во имя Мое, это говорится о церкви. 또 특히 믿는 자, 전도자들이 모여 기도할 때는 반드시 하나님의 계획이 이루어진다는 말입니다. И также, когда вы собраны во имя Мое, когда вы молитесь, это говорится о церкви, там, где люди собираются на богослужение. 많은 사람들이 이렇게 물어봅니다. И многие люди спрашивают, 하나님의 뜻이 뭐냐? в чем же заключается воля Божья? 많은 사람들이 이렇게 물어볼 겁니다. И многие люди спрашивают постоянно. 여러분은 어떻게 생각해 А что 봤습니까? вы думаете об этом? 하나님의 뜻이 뭐냐? Что же есть воля Божья? 그런데 하나님의 뜻을 찾는 것은 어렵지가 않습니다. Но на самом деле несложно найти волю Божью. 여러분이 기도 응답 받을 수 있는 비밀이 사실 오늘 본문 속에 다 있습니다. И сегодня в стихах, которые мы с вами прочитали, говорится о тайне получения ответа на молитву. 여러분이 창조주 하나님만 만날 수 있다면 모든 문제 해결됩니다. Если мы с вами можем встретиться с Богом, Творцом, сотворившим всю Вселенную, тогда все наши проблемы, они уже закончились. 마가복음 11장 24절에 모든 것은 응답받는다고 되어 있습니다. Марк 11:24 написано, что мы на все получим свой ответ. 모든 것은 응답받는다고 되어 있는데 사실 우리가 하나님을 만날 수가 없습니다. На самом деле говорится, что мы получим на все ответ, но мы не сможем же просто так встретиться с Богом. 그래서 Поэтому 하나님께서 길을 열어주십니다. Поэтому Бог открыл нам путь встречи с Богом. 예수 그리스도 이름으로 기도함으로 말미암아 하나님을 알 수 있는 길을 열리게 되는 것입니다. Через веру в Иисуса Христа вы можете встретиться с Богом. 여러분이 예수 그리스도 이름으로 기도하면 성령께서 함께 하시는 것입니다. Если вы будете молиться именем Иисуса Христа, это говорится, что Дух Святой будет пребывать вместе с вами. 예수 그리스도 이름으로 흑암의 세력이 꺾이는 것입니다. И поэтому именем Иисуса Христа все силы тьмы также разрушаются. 그러면 사실은 무엇이든지 응답받는 것입니다. И поэтому вы получите ответ на все, о чем молитесь. 여러분이 정말로 복음 때문에 교회 때문에 사람을 이해하고 사랑한다면 기도 응답을 받습니다. Если на самом деле ради Евангелия вы понимаете, принимаете людей и любите, тогда вы получите ответы на свои молитвы. 여러분이 진실로 복음 때문에 내 이웃을 사랑하고 이해하신다면 지금 예배드리는 이 순간에 모든 응답을 받게 됩니다. Если на самом деле ради Евангелия вы любите своих соседей, тогда вот в этот момент, когда вы идете в богослужение, вы получите все свои ответы. 제일로 응답받고 축복
축복받아야 할 시간이 뭐냐고 물어보면은 예배 시간입니다. И поэтому, когда люди спрашивают, когда же мы с вами получаем ответы, самое время, когда получать ответы, это время богослужения. 여러분은 어떤 믿음을 가졌는지 몰라도 예배 시간이 일주일 중에서 가장 중요한 시간. И самое важное время в течение всей недели это время богослужения. 그런데 많은 사람들이 여름철이라 해서 많이 자리를 비우고 있습니다. Но из-за того, что сейчас летние каникулы, поэтому очень многих людей нет на богослужении. 엿새 동안에 얻어야 할 힘을 오늘 하루에 다 얻어야 합니다. Потому что силу, которую должны получить и жить в течение всей будущей недели, 6 дней, это силу приобретаем здесь, на богослужении. 여러분이 성경을 많이 안 읽어도 예배만 잘 들어도 성공합니다. Даже если вы не будете много читать Библию, но будете правильно вести богослужение, иметь успех в богослужении, вы будете успешными людьми. 많은 사람들이 성경을 많이 읽어야지 성공한다고 생각합니다. Многие люди говорят, что нужно много читать Библию для того, чтобы быть успешными. 많은 사람들이 신학 공부를 해야지만이 성공한다고 И 생각합니다. они говорят, нужно закончить семинар для того, чтобы знать Библию хорошо и быть успешными. 신학 공부 안 해도 좋습니다. Даже если вы не изучаете Библию, ничего страшного 성경을 нет. 많이 안 읽어도 Даже если 좋습니다. вы много не читаете Библию, тоже в этом нет ничего страшного. 예배만 잘 들으면 성공하게 되어 있습니다. Если вы будете только иметь успех в богослужении, вы будете успешными людьми. 아멘. 혹시 여러분 오늘 예배가 안 되어지고 방황한다면 그 사람의 미래는 참 어렵습니다. Если же вы не можете сидеть на богослужении, если же вы постоянно отвлекаетесь, то очень сложно будет вам иметь верующую жизнь. 그런데 여러분이 만약에 오늘 예배가 기다려지고 이 시간이 정말 기도 속에 있다면 그 사람의 미래는 밝아질 것입니다. Если же каждый раз, когда вы приходите в воскресенье, и вы ждете этого воскресенья, ждете богослужения, то потому что вы имеете хорошую веру. 그래서 오늘 본문 말씀 마태복음 18절에서 20절의 말씀은 굉장히 중요한 И 말입니다. поэтому 20 стих сегодняшних стихах очень важные стихи. 여러 교단에서 이 말씀을 인용하기도 합니다. И 20 стих очень часто используют во многих деноминациях. 예를 들어서 무엇을 결정할 때 이 말씀을 인용하고 합니다. И обычно, когда мы примем какое-то решение, используют эти стихи, 20 стих. 기독교 교회에서는 종교회의가 많이 있었습니다. И также в нашей в религиозной верующей жизни очень много таких собраний 이 происходит. 종교회의를 할 때마다 이 말씀을 인용했습니다. И когда они собираются, тогда они всегда используют это слово, что где двое-трое собраны во имя мое. 무슨 뜻이냐? Что это значит? 두세 사람이 모여서 결정하고 기도하는 데는 하나님이 함께 하신다는 그 말입니다. Это значит, что если два человека собрались и о чем-то они молятся, приняли решение, то об этом молиться, то несомненно Бог пребывает вместе с ними. 그리고 마태복음 18장 16절에서 18절이 또한 중요한 И 말씀입니다. также 16-18 важные стихи. 16절에 보면 많이 들지 않거든 이 말은 교인 가운데 진짜 이단이 일어났다는 소리입니다. Если же не послушают, написано, то есть, другими словами говорится, когда среди верующих тоже есть и люди, которые впали в ересь. 많이 듣지 않거든 어떻게 해야 합니까? Тогда что же нужно делать, если человек тебя не слушает? 그때 15절에 가니까 공고하라고 되어 있습니다. Здесь написано, что нужно обличить его между тобой и им. 가서 이단이 일어났는데 정죄하지 마시고 먼저 가서 공고를 해야 합니다. То есть, если вы видите, что он что-то делает неправильно, тогда вы один на один скажите ему об этом. 그래도 말을 안 들을 Но 때는 тогда, когда он даже не слушает, опять же. 16절에 보면 두세 증인을 데려가서 또 한 번 Там 공고하라. написано, возьмите 2 или 3 свидетелей тогда, и опять скажите ему об этом. 그래도 말을 안 들을 때는 교회에서 결정하는 것입니다. Но если он тебя при этом не слушает, написано в 17 стихе, тогда примите уже решение. 그런데 그 결정에는 하나님이 함께 하신다는 소리입니다. Но говорится о том, что и Бог пребывает вместе с вами. 무슨 말씀인지 아시겠습니까? Что это значит? 예를 들어 보겠습니다. Например, 그럴 리는 없지만 비유해서 지금 например, 말씀드립니다. как сравнение, допустим. 만약에 인나 전도사가 예수님은 그리스도 아니라고 주장했다고 합시다. Допустим, если правоедина, она говорит, что Иисус не является Христом. 어느 날 강단에 서서 예수님은 그리스도 아니라고 말을 했습니다. Однажды она встала и говорит, что Иисус не является Христом. 그럴 때는 무조건 이단을 만들면 안 됩니다. Поэтому это же является ересью. 내가 찾아가서 확인을 해야 합니다. И тогда мне нужно пойти, пресвитеру нужно прийти и узнать, как она на самом деле считает. Так я 인나 начала 전도사 говорить. 당신이 정말로 예수가 그리스도 아니라고 말을 했냐고 물어봐요. На самом деле тогда пресвитер должен прийти ко мне и спросить, на самом деле я считаю, что Иисус не является Христом. И сказала ли это на самом деле? 만약에 본인이 아닙니다. 내가 모르고 그랬습니다면 거기서 끝납니다. И если, допустим, она отвечает, что я не знала про точно, что Иисус не является Христом, и в этом я сомневался, то тогда на этом дело можно закончить. 그런데 굳이 예수는 그리스도가 아닌다고 확실하게 나올 때는 다시 한번 가서 분명을 해라는 Но 거예요. если же она утверждает о том, что на самом деле считает, что Иисус не является Христом, тогда нужно будет еще рассказать об этом, утвердиться в этом. 그때는 그냥 가는 것이 아니라
장로님들과 함께 증인을 데려가서 다시 И 물어보고 тогда уже пресвитер должен прийти не один, а взять с собой 2 или 3 свидетелей, то есть пресвитеров, также и старших диаконов, и опять спросить ее об этом. 정말 예수가 그리스도가 아니냐 다시 물어봅니다. И спросить ее, на самом деле, как ты считаешь, Иисус ли является Христом или нет? 그런데 그 사람이 생을 걸고 예수가 그리스도가 아니라고 말할 때는 할 수 없이 교회에 와서 결정을 Но 합니다. если же она до конца утверждает, даже полагая уже, что Иисус не является Христом, тогда уже это является ересью. 그래서 그 결정을 위해 교회에 와서 아니고 그의 말을 듣지 않도록 결정해서 선포한다는 뜻입니다. И поэтому в церкви нужно объявить о том, что Инна сейчас говорит о ереси, поэтому для того, чтобы вы, люди, знали, что это и есть ересь. 그런데 그 결정한 그 속에 하나님이 함께 하신다는 И 말씀입니다. говорится о том, что когда церковь принимает такое решение, что Бог пребывает вместе с ними. 무슨 말씀인지 Что это значит, 아시겠습니까? понимаете? 이것은 기독교 회에서 굉장히 피 맺히고 한 맺힌 성경 구절입니다. То есть это есть такие писания из Библии, в которых, как бы сказать, нужно очень точно выполнять то, что написано. 종교 회의가 있을 때마다 이 말씀을 가지고 인용을 했습니다. Потому что когда есть собрание всегда христиан, тогда именно используется это писание. 그런데 오늘 성경 구절 본문은 과연 예수님이 그런 뜻으로 이야기를 했겠냐는 뜻 말입니다. Но можно посмотреть это с другой точки зрения. Когда сегодня Иисус говорил об этом, какой смысл Он вкладывал в эти стихи? 그것이 아니라 16세기, 19세기, 20세기를 지나가면서 교회에서 이 본문의 말씀을 많이 그렇게 활용하고 나왔습니다. Но в основном 16, 15, 16, 18 стихи в основном очень часто используют сейчас так, как говорил пресвитер. 기독교사에서 종교회의나 재판이 있을 때마다 이 본문을 이용하고 나왔습니다. Когда есть какое-то собрание, допустим, христиан, большое собрание, когда есть, допустим, какой-то суд, тогда они используют эти стихи, говоря о том, что те двое, то и пребывает, а пребывает с ними Бог. 그러나 오늘의 본문의 말씀은 그 말씀이 아닙니다. Но сегодня смысл немножко другой. 그런 의미도 있겠지만 그런 데 쓰라고 하신 말이 아닙니다. Есть и такой смысл, о котором сейчас мы с вами говорили, но есть еще и другой смысл. 하나님의 백성 두세 사람이 모여 기도하면 하나님은 응답하신다는 것입니다. Это говорится, что если вы на самом деле являетесь народом Божьим, и вы собираетесь 1 или 2 человека вместе и о чем-то молитесь, значит, несомненно, Бог даст 그래서 ответ. 땅에서 풀면 하늘에서 풀고 땅에서 매면 하늘에서 매겠다고. И поэтому говорит, что если вы на земле что-то свяжете, то это будет связано Богом на небесах. Если вы что-то разрешите, это будет разрешено Богом на небесах. 지금 예배한 이 시간에 여러분이 기도 제목만 붙잡는다면 하나님은 그것에 응답하십니다. Значит, что если сейчас во время богослужения у вас есть какая-то тема молитвы, и вы об этом молитесь, Бог даст вам ответ. 이 예배가 그렇게 중요하다는 겁니다. Это говорит о том, что насколько важно само богослужение. 그래서 오늘 지금 이 순간에 최고의 응답받는 시간 되시기를 예수님으로 축원합니다. Поэтому именем Иисуса Христа я благословляю вас, чтобы это было время, когда вы получили самые лучшие ответы. 아멘. 지금 예배드리는 이 시간에 하나님이 함께 하셔서 그 하나님의 말씀을 통해 여러분이 기도 제목을 붙잡고 있다면 반드시 응답을 받고. Потому что сейчас в это время Бог пребывает вместе с вами. Поэтому если сейчас вы будете молиться, вот это самое лучшее время получения ответа. 율법적으로 종교회에서 판단할 때 인용하라는 말씀이 아니라 지금 여러분이 임마누엘의 축복을 누리고 있다면 하나님은 응답하시겠다는 소리입니다. Если сейчас вы верите в то, что на самом деле, когда вы молитесь, получаете ответы, то это слово можно использовать только тогда, когда вы собираетесь на какие-то собрания больших религиозных. 아멘. 그래서 오늘 이 시간에 정말 예배를 통해서 하나님 앞에 최고 응답받는 시간 되시기를 예수님으로 Поэтому 축원드립니다. именем Иисуса Христа я благословляю, что во время этого богослужения вы получали наивысшие ответы. 아멘. 피곤하시니까 정말 정신을 차리고 예배드리시기 바랍니다. Даже если, может быть, вы немножко не выспались и уставшие, но что вы могли взбодриться и получать ответы. 저녁이 오십니까? 내가 열흘 동안에 힘을 얻어야 한다는 각오 안에서 예배드리시기. Даже если вы немножко засыпаете, вспомните о том, что вам нужно получить духовную силу на всю будущую неделю. 그래야 여러분이 하나님으로부터 오는 최고 응답을 받을 수가 Тогда 있습니다. вы сможете получить наивысшие ответы от Бога. 아멘. 첫 번째입니다. Первое. 말씀과 함께하는 삶을 이루어 나가시기 바랍니다. Мы желаем, чтобы вы совершали жизнь вместе со Словом. 우리는 말씀과 함께하는 지속된 삶을 이루어 나가야 합니다. Мы должны постоянно жить вместе со Словом. 사람들이 하나님의 축복이 무엇인지 모르고 있습니다. Потому что на самом деле люди не знают, что такое Божье 애들의 благословение. 귀중성을 모르기 때문에 어떻게 응답을 받을 수 있겠습니까? Из-за того, что люди не знают важности богослужения, поэтому они не знают, как получать ответы на молитву. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에 나도 그들과 함께 있으리라고 했습니다. Господь сказал, что где двое или трое собраны во имя Мое, я посреди них. 두세 사람이 내 이름으로 기도하면 무엇이든지 응답하겠다고 했습니다. И Он говорит, что где двое или трое собраны во имя Мое, я и будут молиться мне, я дам 이 ответ. 언약의 말씀을 지금
지금 붙잡고 예배드리시기 И 바랍니다. сейчас важно, чтобы вы сейчас могли ухватиться за это слово и получить ответ. 아멘. 저는 옛날에 믿음 없을 때 예배가 무엇인지 모를 때는요, 친구 만나고 놀고 굉장히 즐거웠어요. И когда раньше, если у меня не было веры, тогда мне казалось, зачем ходить на богослужение, намного же лучше встречаться с друзьями, там где-то развлекаться, ходить. 주일날이면 산에 가고 어디 놀러 가고 그게 더 좋았다니까요. И в воскресенье мне было намного лучше, мне было приятнее ходить в горы, куда-нибудь отдыхать, где-нибудь и так далее. 또한 교회 와서 헌금은 돈 천원 할 때 전혀 내 마음속에 가책도 없었어요. И когда я приходил в церковь, и иногда время приходил в церковь, нужно было делать пожертвования, для меня это было очень обременительно. 그러나 지금은 그렇지가 않습니다. Но сейчас, конечно, совсем все по-другому. 나는 헌금할 때마다 지금 생각합니다. И кажется, когда я делаю пожертвования сейчас, то я думаю, 내가 하나님 앞에 더 많이 해야 하는데 내가 받은 은혜가 너무나 많은데 너무나 적지 않은가 생각합니다. насколько огромна, велика благодать, которую Бог дает мне, и как мало те пожертвования, которые я делаю Ему. 이상하게 다른 곳에서는 많이 쓰는데 왜 하나님 앞에 드릴 때는 이렇게 못 드릴까 하는 생각을 И часто я думаю о том, почему же, когда я трачу деньги на что-то другое, я трачу больше, когда делаю Богу пожертвования, почему же я не могу сделать так намного больше, чем хочу? 왜 이 생각을 하느냐? Почему я задумываюсь об этом? 예배의 너무나 귀중성을 알기 때문에. Потому что теперь я уже знаю важность богослужения. 내가 예배 시간에 하나님께 드리는 것이 너무나 귀중한 것을 알기 때문에 그렇습니다. Потому что теперь я понимаю, насколько важно время, насколько важно богослужение, на котором я 예배 принимаю. 시간에 하나님의 말씀이 너무나 귀중한 것을 알기 때문에 И 그렇습니다. потому что теперь я понимаю, насколько важно слово, которое мы получаем на богослужении. 아멘. 여러분은 어떠십니까? А что вы думаете? 여러분 친구 만나서 밥 먹고 할 때는 돈을 많이 쓰시죠. Когда вы встречаетесь с друзьями, тратите на них деньги, наверное, вы много тратите. 근데 하나님 앞에 헌금 드릴 때는 어떠십니까? А когда вы делаете пожертвования Богу, сколько вы делаете? 하나님이 여러분을 저주와 재앙 속에서 구원해 주셨는데 Бог, который спас нас из греха и проклятия. 주시는 이도 하나님이요 가져가시는 이도 하나님인데 모든 만물을 주권하신 하나님이신다. И в Библии написано, что тот, кто дает нам, это Бог. Тот, кто 그런데 забирает, это тоже 여러분이 Бог. 그 И хозяин 예배의 всей вселенной, это Бог. 그런데 여러분이 그 예배의 중요성을 얼마나 생각하고 И насколько вы понимаете важность богослужения? 참 복음이고 하나님의 말씀이 너무나 귀중하다면 지금 이 순간 모든 축복을 회복하시기 바랍니다. Если на самом деле понимаете важность богослужения, я сейчас благословляю, чтобы вы могли восстановить это благословение. 아멘. 여러분의 신분이 누군지 아십니까? Знаете ли вы ваше духовное 에베소 положение? 3장 3절에서 5절에 이야기합니다. Ефесянам 1:3-5 об этом говорится. 장세전에 영세전에 그리스도 안에서 택한 하늘의 신령한 복을 받은 자다. Господь говорит, что мы избраны до сотворения этого мира, и Он избрал нас, чтобы дать нам все благословения духовные на небесах и на земле. 아멘. 여러분은 장세전에 영세전에 택함 받은 하나님. Написано, что мы те благословенные люди, которые избраны Богом до сотворения этого мира. Мы 하늘의 избраны 신령한 Богом. 복을 받은 자. Мы те, которые получили все духовные благословения. 아멘. 저는 최근에 이 말씀을 계속 묵상하면서 은혜를 많이 받습니다. И в последнее время сейчас я очень много размышляю над этими словами и очень много получаю благодати. 지금의 나를 있기 위해서 하나님은 창세전에 영세전에 택해 놓으셨습니다. И сейчас, хотя я пребываю на этом месте, но Бог избрал меня до сотворения этого мира. 내가 육신의 기준을 가지고 축복을 기준 삼고 있는데 하나님은 하늘의 신령한 복을 이미 주셨고 Несмотря на то, что я всегда думаю о том, часто мы думаем о том, что благословение это только плотские благословения, но Бог уже дал все духовные благословения нам. 아멘. 여러분 그래서 말씀으로만 힘을 얻어내시기 바랍니다. И поэтому только через Божье Слово приобретаете 여러분이 силу. 말씀으로만 힘을 얻어내면 모든 것이 달라집니다. Если вы через Слово будете приобретать силу, тогда вся ваша жизнь изменится. 히브리서 4장 12절에 이야기합니다. Евреям 4:12. 하나님의 말씀은 살아있고 활력이 있다고 했습니다. Написано, что Слово Божье живо и действенно. 좌우의 낯은 어떤 것보다도 예리하다고 했습니다. Написано, что оно может разделить все. 혼과 영과 감절과 골수를 찔러 쪼개기도 한다고 했습니다. Написано, что Слово Божие может разделить и ваши мысли, составы, мозги, и вашу душу и сердце. 뿐만 아니라 마음과 생각과 뜻을 И 판단하신다고 написано, что Бог знает все наши мысли, даже которых мы не сказали, которые есть в нашем сердце и в нашей голове. 그래서 여러분 말씀으로 힘을 얻어내시겠다. И поэтому через Слово мы должны получать силу. 여러분의 마음과 여러분의 생각, 여러분의 뜻이 무엇인지 알지 못하시면 말씀을 통해서 응답받으시겠다. Если же вы еще не знаете ваше сердце, не знаете ваши мысли, вашу душу, если вы не можете определиться, через Слово найдите себя. 아멘. 그게 말씀과 함께하는 삶이 지속되어 이루어 나가시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы всегда могли жить вместе со Словом Божьим. 아멘. Аминь. 우리 인간을 보면 환경에
빨리 적응을 합니다. Если посмотреть на человека, то человек очень часто обманывается через обстановку, которая у него получается. 그렇죠? Также. 저희가 이번에 넓은 집에서 좁은 집으로 갔는데 제일 처음에 이사할 때는 어떻게 살까 생각을 했습니다. И президент вот недавно опять переехал в другую квартиру, у него до этого была большая квартира, теперь он переехал в маленькую квартиру, когда переезжал, он думал, как же мы здесь все поместимся? 그때는 화장실 2개였는데 지금 하나예요. Там было, в том доме было 2 туалета, теперь 1 туалет. 어떻게 살까 했습니다. Я думаю, как же мы там будем все помещаться? 지금 사는데 아무 불편함이 없어요. А сейчас все нормально, даже не замечаем этого. 무슨 소리냐? Что это 우리가 значит? 금방 그 환경에 적응해서 나옵니다. Человек привыкает сразу ко всякому ситуации, когда они меняются, он начинает бояться этого и переживать. 여러분, 내가 오늘 하루만 주일날 빠져도 괜찮겠지? 여러분, 천만의 맞습니다. И когда человек думает, что ну, подумаешь, я пропущу одно богослужение, на самом деле вы даже не представляете, насколько какая это большая проблема. 한 몇 개월 동안 한국 갔다 오신 분 여기 계시지 않습니까? Есть один человек, который несколько месяцев был в Корее. 환경이 바뀌니까 말씀과 함께는 그 환경이 떠나가 버린다는 И 거예요. поэтому из-за того, что изменилась ситуация, поэтому человек уже не может находиться вместе со Словом. 인나전도사 가고 나니까 새벽 기도가 없어지니까 또 저도 역시 마찬가지예요. Уехала Инна проповедница, поэтому у нас не было утренней молитвы, опять изменилось. 그래서 말씀과 함께는 지속된 삶을 이루어 나가셔야 돼요. Поэтому мы там выпускаем Слово, поэтому нам нужно, чтобы постоянно мы жили вместе со 항상 Словом. 말씀으로만 힘을 얻어내시기 바랍니다. Поэтому только через Слово нужно получать. 여러분이 말씀으로 모든 생각, 마음, 뜻을 판단해 나가시기 Потом 바랍니다. только через Слово нужно судить свои мысли, свое сердце, свою душу. 아멘. 그 말씀만이 영영이 설이라고 했습니다. Потому что написано, что только мы можем получить духовную силу через Слово. 여러분이 눈으로 기준 삼고 있는 그 축복의 기준은 이미 다 사라질 것입니다. Потому что все те благословения, которых мы думаем, критерии, физические критерии, он уже исчезает на глазах. 하나님의 말씀만 영원할 것이다. И поэтому только Слово Божье вечно. 아멘. 그래서 말씀과 함께하는 삶을 이루어 나가시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы могли жить вместе со Словом Божьим. 아멘. 억지로라도 하시기 바랍니다. Даже если у вас не получается, насильно заставляйте себя. 의식적으로도 하시기 바랍니다. Хотя бы на сознательном уровне постоянно заставляйте себя. 여러분 하루에 밥 몇 끼 먹습니까? Сколько раз в день вы кушаете? 3번, 4번, 5번 먹는 분도 3, 있죠. 4, даже есть люди, которые 5 раз едят. 근데 말씀은 얼마만큼 А сколько раз в день кушаете Слово? 정말 말씀과 함께 하는 지속되는 삶을 살아주십시오. Поэтому я желаю, чтобы вы могли жить постоянно со Словом Божьим. 아멘. 특별히 이 스마트폰 가지고 계신 분들 페이스북, 카카오 스토리만 쳐다보지 마시고 말씀 보시기 바랍니다. Особенно у кого есть такие вот телефоны, смартфоны всякие, не копайтесь там в интернете, всякие истории смотрите, не фотографии, а слушайте Слово. 아멘. 아멘. 이 말 하니까 딱 한 사람이 웃고 있어요. Как только 두 сказала, 사람이 2 человека посмотрели на меня, стали улыбаться. 정말 거기에 말씀 넣고 계속 말씀 가는 삶을 지속해 나가시기 Вы 바랍니다. не показываете пальцем, кто это. Поэтому держитесь за Слово постоянно и слушайте Аминь. Слово. 아멘. 아멘. 그래야지 여러분의 영이 살아나고 Тогда ваш дух оживотворится. 그래야지 여러분이 힘을 얻어낼 수가 Тогда вы 있습니다. будете получать духовную силу. 아멘. 그게 하나님의 뜻을 발견할 수 있는 것입니다. И тогда вы сможете выявить волю Божью. 성경은 전혀 한 번도 안 읽어보고 Если человек даже не знает, с какой страницы открывается Библия, 기도도 한 번도 안 해보고 даже ни разу не помолился Богу, 일이 생기면 하나님의 뜻이 뭘까 합니다. и тогда, когда появляется работа, он думает, какая же воля Божья. 내가 하나님은 진짜 뒤통수 뗐어. Если бы я был бы Богом, тогда бы я бы уже поколотил такого 정말 человека. 말씀 보고 기도하시면서 하나님의 뜻을 И поэтому 발견하시기 через 바랍니다. Слово Божье, молясь Богу, найдите Его волю. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 그 이름으로 기도하는 삶을 이루어 나가시기 바랍니다. И живите такой жизнью, когда вы будете молиться только именем Христа. 오늘 말씀의 주 핵심은 기도입니다. И сегодняшнее содержание слов, которые мы с вами прочитали в Библии, это говорится о молитве. 그래서 여러분이 오늘 성경 구절 몇 개는 꼭 기억하시기 바랍니다. И сегодня, пожалуйста, запомните несколько писаний. 마가복음 11장 24절입니다. Марка 11 глава. 무엇이든지 응답한다고 되어 있습니다. Написано, что когда вы молитесь, верьте, что получите ответ. 무엇이든지 응답하겠다. Написано, о чем бы вы ни молились, верьте, что получите ответ. 정말 믿음 가지고 있다면 응답하신다고 했습니다. То есть, другими словами, написано, что если вы на самом деле вы имеете веру Ему, вы получите ответ. 이 사건, 이 말씀하기 전에 무슨 사건이 있는지 아십니까? И вы знаете, какое было событие до этого? 마가복음 11장 24절에 이 예수님 말씀하기 이전에 있는 사건이 뭔지 Марк 아십니까? 11:24. Какое было событие до этих стихов, до Марка 11:24? 아십니까? Кто знает?
그래서 성경을 보라고 하시고 Поэтому читайте Библию. 그래서 말씀과 함께하는 삶을 살라고 И живите вместе со Словом. 무슨 일이 있었습니까? 무화과 나무가 말랐지 않습니까? Высохло смоковное дерево. 이제 Когда Иисус его 기억하십니까? проклял. Помните? 무화과 나무가 말랐을 때 어찌 이런 일이 있을 수 있습니까? 하고 베드로가 물어봅니다. И теперь когда ученики, и Петр спрашивает, как же так оно высохло? Почему оно высохло? 이때 예수님께서 대답하시죠. Иисус тогда говорит, 예수님께서 정말로 하나님을 믿으면 믿고 구하는 것은 응답하실 거라고. Иисус говорит, что если на самом деле вы верите в Бога, и что бы вы ни попросили во имя Христа, верьте, что получите, и будет вам. 아멘. 여러분이 진정으로 창조주 하나님의 능력을 믿거나 그리스도의 비밀을 믿는 자가 기도하면 응답을 받습니다. Если на самом деле вы верите в Иисуса Христа, тогда о чем бы вы ни помолились, вы получите ответ. 아멘. 그렇다면 여러분의 믿음을 확인해 보십시오. И поэтому нужно проверить свою веру. 정말 내가 예수 그리스도를 믿는지, На самом ли деле я верю в Иисуса? 정말 내가 하나님의 능력을 믿는지, На самом ли деле я верю в силу Бога? 정말 내가 그리스도의 비밀을 아는 자냐. И на самом ли деле я знаю тайну Христа? 여러분의 모습을 여러분이 확인해 보시고. Сами посмотрите сами на себя, на свой духовный образ. 아직도 오지 않은 문제를 내 눈앞에 끄집어 들여놓고 걱정하고 계시지는 않습니까? Может быть, вы опять переживаете за какие-то проблемы, которые еще не пришли в вашей жизни. 아직 일이 벌어지지도 않았어요. Еще ничего не совершилось, еще не пришли никакие проблемы. 아직 오지도 않았어요. И проблем еще нету. 여러분의 생각과 마음으로 그걸 붙잡고 걱정하고 있습니다. Но просто мы думаем, что так может случиться, поэтому мы за это переживаем. 그게 하나님의 자녀입니까? Разве это положение человека? 그게 정말 하나님의 능력을 믿는 자입니까? На самом деле тогда вы верите в силу Божью. 그게 정말 하나님 그리스도의 비밀을 아는 자입니까? На самом деле вы знаете тайну Христа. 진정으로 안다면 기도하시기 바랍니다. Если вы знаете тайну Христа, тогда молитесь. 아멘. 응답하시겠다. Бог сказал, что дам тебе ответ. 요한복음 14장 14절에 무엇이든지 응답한다고 되어 있습니다. А Иоанна 14:14 сказано, что о чем бы ты ни попросил, верь, что получишь ответ. 예수 그리스도 이름으로 기도하면 무엇이든지 응답된다고 했습니다. И о чем бы вы ни помолились в имя Иисуса Христа, Господь сказал, что дам ответ. 여러분이 예수 그리스도 이름의 비밀을 안다면 정말 응답을 받습니다. Если вы знаете тайну ответа, 그 이름으로 기도하면 응답된다고 되어 и 있습니다. Господь сказал, что если вы будете молиться, то вы получите. 여러분 하루에 예수 그리스도 이름을 얼마만큼 붙잡고 계십니까? Сколько раз в день вы призываете имя Христа? 여러분은 예수 그리스도 비밀을 얼마만큼 부르고 계십니까? Сколько раз вы призываете, сколько раз вы молитесь? 여러분의 얄팍한 지식으로 문제를 해결한다고 하지 마시고 Или, может быть, вы пытаетесь своими человеческими мозгами решать свои проблемы? 예수 그리스도 이름으로 무엇이든지 구하시기 바랍니다. Написано, что бы то ни было, просите во имя Иисуса Христа. 아멘. 아멘. 요한일서 3장 20절에서 23절에 무엇이든지 응답한다고 되어 있습니다. 1 Иоанна 3 глава 20 стих, с 20 по 23 стих написано, даст нам ответы на все. 요한일서 3장 20절에 23절. 1 Иоанна 3 глава 20 по 23 стих. 그런데 거기에 보면은 계명을 전부 다 지키면 응답받는다고 되어 있어요. Там написано, что если вы будете соблюдать заповеди, вы получите ответ. 계명을 다 지키는 자는 응답을 받는다. Человек, который соблюдает заповеди, получает ответ. 그러면 계명을 어떻게 지켜야 합니까? Тогда как же нам соблюдать эти заповеди? 여러분 어떻게 생각하십니까? Что вы думаете? 어떻게 이 계명을 다 지켜야 합니까? Как мы можем соблюдать заповеди? 그 답이 요한일서 3장에 있습니다. Это написано от 1 Иоанна 3 глава. 뭐라고 합니까? Что там написано? 서로 사랑한다면 계명을 다 지키는 Написано, что если вы любите друг друга, значит вы соблюдаете заповеди. 그리고 기도한다면 무엇인지 응답이 될 И 것이다. поэтому, если вы будете молиться, тогда Бог даст вам ответы на все ваши молитвы. 아멘. 서로를 사랑합니다. Поэтому Он сказал, любите друг друга. 여러분이 계명을 지키는 것 서로 사랑하십시오. Поэтому соблюдать заповедь значит любить друг друга. 아멘. 아멘. Аминь. 아멘. 사랑이라는 그것을 내 아는 이웃 친척만 사랑하는 게 아니라 모든 일을 다 사랑하는 것이죠. Любить не просто своих родных и близких и так далее, а всех любить. 아멘. 여러분 하나님의 자녀의 하나님의 능력을 믿는다면 응답 받을 것입니다. Если вы на самом деле чадо Божие верите в силу Бога, то вы получите ответ. 아멘. 오늘 18장 20절에도 무엇이든지 응답한다고 되어 있습니다. Потому что и сегодня в 18 главе написано, о чем бы вы ни попросили, получите ответ. 무엇이든지 기도하면 응답 주시겠다고 기록되어 있습니다. Господь написал, что о чем бы вы ни помолились, то получите ответ. 19절에 보면 이렇게 되어 있습니다. 땅에서 학심하여 무엇이든지 구하면 하늘에 계신 내 아버지께서 그들을 위하여 이루게 하시리라고 했습니다. Истинно также говорю вам, если двое из вас согласятся на земле просить о всяком
деле, то чего бы ни попросили, будет им от Отца моего Небесного. 하나님의 능력을 알 수 있는 길은 하나밖에 없습니다. Есть единственный путь, которым вы можете познать силу Бога. 그게 요한복음 14장 14절 예수 이름입니다. Это от Иоанна 14:14 имя Иисуса. 아멘. 정말 한번 실험해 보시기 바랍니다. Поэтому попробуйте это проверить. 여러분이 시간을 정해놓고 예수 이름을 한번 기도해 보시기 바랍니다. Попробуйте в определенное время начать молиться Богу. 특별히 병든 자 있습니까? 구체적으로 예수 이름을 부르고 기도해 보시고. Особенно если кто-то из вас болеет, то попробуйте сосредоточенно молиться за свою болезнь. 여러분 집안에 영적인 문제가 있다면 틀림없이 흑암의 세력입니다. Если, несомненно, в наших семьях есть духовные проблемы, то это и есть сила тьмы. 예수 이름으로 기도하시기 바랍니다. Поэтому молитесь именем Иисуса Христа. 아멘. 틀림없이 어느 날 지나고 보면 다 응답 오게 И 돼요. тогда пройдет время, и вы увидите ответы на свои молитвы. 그리고 정말 우리가 참으로 형제를 사랑한다면 말씀을 다 지키는 것이라고 했어요. Если на самом деле мы с вами любим своих братьев и сестер, тогда мы будем соблюдать Слово. 형제를 사랑한다면 말씀을 다 지키는 것이다. Если вы любите братьев и сестер, если вы любите всех, тогда вы соблюдаете Его заповеди. 그러면 기도해보라. И тогда попробуйте молиться. 무엇이든지 응답할 것이다. О чем бы вы ни попросили, получите ответ. 아멘. 오늘 이 말씀을 꼭 기억하시기 바랍니다. И сегодня желаю, чтобы вы могли запомнить обязательно это 이 слово. 말씀을 붙잡고 승리하는 길이 하나 있습니다. Есть путь, чтобы иметь победу, держать. 여러분 24시간 기도의 비밀 속으로 들어가시기 바랍니다. Войти в 20-часовую тайную молитву. 아멘. 어떤 사람은 물어봅니다. Некоторые люди они спрашивают, 24시간 기도를 어떻게 하면 됩니까? как же можно молиться 24 часа в сутки? 여러분 잠을 자거나 의식이 없는 거에는 계속 기도하면 됩니다. Даже когда вы молитесь, все равно вы пребываете в сознании, поэтому вы можете постоянно об этом думать и молиться. 그렇죠? 여러분이 잠이 들 때는 의식이 없습니다. Когда, допустим, мы совсем с вами глубоко засыпаем, тогда он говорит, что бессознательное состояние. 물론 그때도 꿈을 꾸면서 할 수 있겠죠. Ну и во сне мы с вами видим какие-то сны, допустим. 여러분이 의식이 있는 한 기도에 성공하십니다. Но если вы можете бодрствовать, вы тогда можете молиться. 아멘. Аминь. 의식이 있는 한 Сознательно молиться. 졸지 마시고 Аминь. Не засыпайте. 지금 이 예배 시간이 너무나 Сейчас 귀중합니다. важно время богослужения. 이 예배를 통해서 응답을 받으셔야 합니다. Нужно получать ответы через богослужение. 아멘. 내가 의식이 있는 한 24시간 기도하십니다. И поэтому сознательно молитесь для того, чтобы иметь ответы. 아멘. 성령께서 역사하시게 되어 И 있습니다. Бог тогда будет действовать в вашей жизни. 이때 여러분들이 여러분의 주위에 있는 모든 흑암의 세력이 무너지게 되어 있습니다. И написано, что тогда все силы тьмы, они будут разрушены вокруг вас. Аминь. 하나님 우리에게 24시간 기도할 수 있는 비밀을 주셨습니다. Потому что Бог уже дал нам тайну молитвы 20. 여러분이 사람도 의지해야겠지만 하나님은 여러분을 24시간 틈타지 않고 응답하고 있습니다. Может быть, мы должны опираться на людей, но Бог желает, чтобы мы 24 часа в сутки молились Ему. Аминь. 아멘. 24시간 기도가 어렵다고 이야기합니다. Люди говорят, что очень сложно молиться 24 часа. 어려운 것이 아닙니다. На самом деле это 내가 сложно. 의식 있는 한 기도하시고 Если у вас есть сознание, допустим, просто можете в мыслях своих молиться. 그리고 다니면서 기도하시기 바랍니다. Можете ходить постоянно и молиться. 그리고 보는 것마다 기도하시기 На все, что 바랍니다. вы видите своими глазами, можете за это молиться. 아멘. 왜요? Аминь. 예수님이 재림대로 오늘 그날까지 흑암의 세력은 살아있습니다. Потому что сила тьмы, сила сознания будет до второго пришествия Иисуса Христа. 그래서 가는 것마다 눈에 보이는 것마다 И 기도하시고 поэтому где вы ни ходили, вы за все, что вы видите, за это нужно молиться. 아멘. 여러분이 가는 곳마다 눈에 안 보이게 흑암의 조직들이 있다니까요. Потому что когда мы ходим в сатана, для того, чтобы мы не видели проблемы, не молились за них. 그래서 가는 곳마다 Поэтому на каждом месте, где 눈에 вы 보이는 положите, 것마다 на все, что вы видите, 여러분이 기도하시기 바랍니다. вам нужно молиться. 그게 바로 아멘. 24시간입니다. Это молитва 24-часовая. 아멘. Аминь. 많은 사람들이 여행을 다니고 비행기를 타고 기차를 탈 때마다 지루하다는 소리들을 많이 합니다. Многие люди, когда куда-то ездят отдыхать, допустим, в самолетах или в поездах, они немножко боятся этого. 이 기도의 비밀만 있다면 지루함이 없습니다. Если же у вас будет тайна молитва, тогда у вас не будет страха. 그죠? перед 기도의 самолетами 비밀이 или, 없으니까 поездах. 지루해요. Но из-за того, что у людей нет этого тайны, поэтому они боятся. 그래서 정말 Тайны есть. 지루하다고 하지 마시고 기도의 비밀 속에서 참된 여행들을 하고 오시기 И 바랍니다. поэтому, имея молитву, ни за что не переживайте, но летайте свободно. 아멘. 여러분이 이것만 회복하신다면 여러분이 있는 지금 이 현장에서 최고의 축복을 받으실 거예요. Если вы сможете восстановиться вот в этом, тогда вы будете всегда иметь наивысшее благословение в своей жизни. 그런데 기독교인들이 다 핑계를 대고 있습니다. Но у христиан всегда какие-то постоянные предлоги. 직장을
안에서 이 비밀만 가지고 전혀 표시내지 않는다면 승리하게 되어 있습니다. И поэтому, если вы на самом деле будете иметь такую тайну, тогда вы не будете иметь никакого страха. 주로 기도도 하지 않는 사람들 보면은 표를 많이 내고 다닙니다. Но есть люди, которые, допустим, даже совсем не молятся, и поэтому они постоянно находятся в таких переживаниях. 표시를 전혀 안 내도 승리할 수 있습니다. Даже если вы не будете что-то проявлять это внешне, все равно будете победителями. 만약에 학생들이 학교 가서 이 기도의 비밀만 있다면 여러분은 어느 날 하나님이 최고의 자리에 세우시고 Если же вы студенты, или вы учащиеся, или вы ходите в школу, если вы имеете такую тайную молитву, однажды Бог поставит вас на самое высокое место. 기독교인이 이것이 안 되기 때문에 다 집어넣어요. Из-за того, что христиане часто упускают это, поэтому они всегда проигрывают. 전혀 소리 내지 않아도 승리하게 되어요. Даже если вы не будете очень шумно об этом шуметь или что-то говорить, вы будете победителями. 그것이 24시간의 기도의 비밀이에요. Это есть тайна молитвы 24 часа в сутки. 아멘. 여러분이 직장에 가서 1시간만 기도해도 역사 일어날 것이다. Даже если на своих рабочих местах вы будете молиться хотя бы в течение часа или полчаса, 흑암의 세력이 무너질 것이다. тогда силы тьмы будут разрушены. 그래놓고 전도하시면 됩니다. И поэтому нужно тогда молиться. 아멘. 여러분이 이 기도의 비밀을 가지고 있다면 여러분의 집안에 있는 흑암의 세력이 무너질 것입니다. Если вы будете иметь такую тайну молитвы, силы тьмы в ваших семьях будут разрушены. 이 말을 우리 기독교인들이 못 알아듣고 있다는 것입니다. Но многие христиане они даже не понимают этих слов. 여러분이 이 말만 알아들으면 세상을 이길 수 있어요. Если вы понимаете эти слова, тогда вы сможете победить мир. 지금 이 세상은 흑암과 함께해서 우리를 공격합니다. Потому что этот мир сейчас атакует нас через силу тьмы. 그래서 기도의 비밀 속에 И 들어갑니다. поэтому нужно войти в тайну молитвы. 두세 사람이 모인 곳에 내가 함께. На том месте, где двое и трое собраны во имя Мое, я, а среди них говорит Господь. 아멘. Аминь. 여러분이 정말 여러분이 있는 장소, 내가 의식 있는 그 장소에서 항상 На 기도하시오. том месте, где вы находитесь, постоянно вспоминайте, сознательно хотя бы заставляйте себя насильно молиться. 아멘. 이게 하나님의 은혜입니다. Это есть Божья благодать. 아멘. 이게 없으면 여러분이 승리치 못합니다. Потому что мы не сможем жить и иметь победу, если нет этой благодати. 하나님의 은혜로 살아남지 승리는 못한다니까요. Мы через Божью благодать мы с вами выжили, но мы не сможем иметь победу. 불신자들 그 세계에서 흑암의 세력에 눌려서 살아남아 있는 거지 승리하지를 못하고 То же 있어요. самое неверующие, они всего лишь живут, они всего лишь существуют, но они не имеют победы в жизни. 여러분, 요셉이 표시를 냈습니까? Допустим, Иосиф как-то же не проявлял это, 요셉이 не показывал 표를 это. 내가 기도하는 사람이라고 표를 냈을까요? Он никому не говорил о том и не показал, что он молится. 요셉은 전혀 표를 내지 않고 요셉의 주위에 모든 흑암이 무너진 것입니다. Иосиф никому ни о чем не говорил, просто молился, и силы тьмы возле Иосифа были 다른 разрушены. 사람이 이런가 저 사람이 어째 저 축복을 받았느냐? И тогда люди спрашивают, как же так Иосиф получает такое благословение? 성경은 분명히 기록되어 있습니다. И в Библии написано, 여호와께서 요셉과 함께 что 하셨다. Господь пребывал вместе с Иосифом. 아멘. 이 비밀을 붙잡는 것이 24시간 기도. И когда вы держитесь за эту тайну, это есть молитва 24 часа в сутки. 아멘. 내가 어느 교회 나간다, 내가 예수 믿는다 이런 표를 안 내도 여러분이 24시간 기도의 힘만 있다면 문제 가진 자가 찾아오게 됩니다. Даже если вы не будете говорить людям, что вы ходите в церковь, молитесь, там, еще что-то делаете, то однажды люди, которые имеют проблемы, они будут приходить к вам. 그래서 24시간 기도 속에서 승리하시기를 예수님으로 Именем Иисуса 축원드립니다. Христа благословляю, чтобы 24 сутки вы имели победу. 그 이름으로 기도하는 비밀의 삶을 이루어 나가시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы могли иметь тайну этой молитвы. 아멘. 저도 사실 마찬가지예요. И то же самое, как просите про себя. 어떻게 보면 핑계 내서 새벽 기도 안 해볼까 연구합니다. И я думаю, как бы не пойти на утреннюю, пресвитер так думает, я так думаю. Как бы, чтобы придумать, чтобы не пойти на утреннюю молитву, пресвитер говорит, я так иногда думаю. 솔직한 제 마음이에요. Честно говоря. 전번주에 우리 희선이 왔으니까 어떻게 하면 안 해볼까 하고 희선이 핑계도 На 안 той неделе 했잖아요. приехал Хисон, думаю, ну вот теперь Хисон приехал, опять там это самое, не могу пойти на утреннюю молитву, опять предлог нашел. 그게 우리 인간이에요. Это и есть человек. 솔직히 제 Я 고백할게요. честно говорю вам. 그래서 정말 그 이름으로 기도할 수 있는 비밀을 붙잡으시고 Поэтому хватитесь за тайну, что вы можете молиться именем Иисуса Христа. 그걸 이루어 나가셔야 합니다. Для того, чтобы вы могли это совершать в своей жизни. 아멘. Аминь. 세 번째입니다. Третье. 말씀의 운동의 삶을 지속하시기 바랍니다. Постоянно ведите движение Слова 우리는 Божьего. 몇 년 안에 가자스탄 전역에 복음 운동을 해야 합니다. И в несколько лет мы с вами должны сделать евангелизацию Казахстана. 여러분이 예배와 기도의 비밀만 붙잡고 있다면 하나님께서는 우리를 위하여 이루어 나가실 것입니다. Если вы будете держаться за Слово и за тайную молитву, Господь будет совершать это через вас. 무엇보다도 하나님의 말씀이 선포되는 이 교회에
하나님의 계획이 반드시 있음을 붙잡으시기 바랍니다. Особенно самое главное понять, что Бог поставил эту церковь, поэтому Он имеет Божий план на эту церковь. 아멘. 그래서 아멘. 교회가 중요한 겁니다. Поэтому важна 그래서 церковь. 그 교회에 두세 사람이 모여 결정하는 것에 하나님의 И 함께가 в этом написано, 있습니다. что если двое соберутся во имя Мое, то это уже есть церковь, и это важно. Поэтому Бог дает ответ. 그래서 교회에 주일날 선포되는 이 말씀 언약을 꼭 붙잡으시기 И 바랍니다. поэтому то, что мы провозглашаем здесь, воскресенье, это слово, за него нужно ухватиться. 하나님의 말씀의 능력을 붙잡고 기도하시기 바랍니다. Хотите за это слово и молиться. 출애굽기 3장 16절에 모든 장로들을 불러서 말을 하겠습니다. И написано исход 3:16. Собери всех старейшин и скажи им. 가서 전달하기를 양의 피 바르는 날 우리는 나올 것이라고 말을 전달해 가겠습니다. Передай старейшинам, что мы должны помазать Господи своей крови и принести жертвоприношение. 즉 우리가 소속되어 있는 이 교회에 대한 메시지를 붙잡으시기 바랍니다. Поэтому мы должны ухватиться за слово той церкви, которой мы с вами принадлежим. 안 그러고는 말씀 운동이 일어나지 않습니다. Иначе не будет продвижения слова. 여호수아 3장 1절에서 3절에 보면 유사들을 일으켜 세워 말이라고 되어 있습니다. Иисус Навин 3 глава 1:3 написано, что поставил главных и передал им слово. 무슨 말인가? Что это значит? 말씀을 전했다는 것입니다. Что нужно передавать 무슨 слово. 말을 전했는가 하면 언약궤만 따라가도록 말을 전했다고 Какое 했습니다. слово он передал? Чтобы люди двигались только за ковчегом Божьим. 왜냐? Почему? 우리가 한 번도 가보지 않는 길을 가지 않느냐? Потому что мы сейчас идем туда, куда мы ни разу не ходили, мы не знаем, как нам идти. 그래서 언약궤만 따라가라고 말씀을 Поэтому 전달합니다. следуйте за ковчегом Божьим. 아멘. Аминь. 사무엘상 7장 1절에서 15절에 보면 온 백성을 모아놓고 말씀을 전했다고 되어 있습니다. Первое царство, 7 глава 1:15 написано, что Господь сказал собрать всех и сказать им слово. 전부 우상을 버리고 여호와께로 돌아와라. Для того, чтобы они оставили своих идолов и вернулись, возвратились. к 이날 Господу Богу. 미스바 운동이 И в 일어났습니다. этот день поднялось движение массив. 이스라엘 전체 역사가 일어난 Это 것입니다. движение во всем Израиле. 이게 말씀 운동입니다. Это есть движение слова. 열왕기하 6장 8절에서 23절에 이 도당산에 일어났던 것이 말씀 운동입니다. Четвертое царство, 6 глава 8:22 написано, 8:23, движение, которое поднялось в Гафаиме. 가장 위기를 당했을 때 이사야 40장 27절에 30절에 하나님이 뭐라고 말씀하셨는지 И 아십니까? когда народ находился в кризисной ситуации, что сказал Господь через Исаию, пророка, в Исаии 40, 27, 30? 야곱아 너가 어찌하여 말하느냐? 이스라엘 너가 어찌하여 너는 알지 못하느냐? 듣지 못하느냐? 전능하신 여호와 땅끝까지 창조하신 능력이 무한하신 여호와 그 하나님을 앙망한 자는 새 힘을 얻었거니와. Господь говорит Израилю, Господь говорит Якову, почему же ты считаешь, что Господь ничего не знает и не слышит? Господь, сотворивший концы земли, и сейчас действует и руководит ею. 이 언약의 말씀을 전달하기 이전에 이사야 40장 6절 8절에 이런 말씀이 나옵니다. До этих слов Исаия 46 были такие слова. 너는 높은 산에 가서 전달해라. Ты поднимись на самую высокую гору и передай мои 뭘 слова. 전달하란 А что 말입니까? нужно было передать? 말씀을 전달해라. Передай мое 온 слово 백성에게 전달해라. всему народу Божьему. 이 말씀 운동만이 모든 걸 살리는 길입니다. И только движение Слова Божьего может оживотворять. 이 삶을 우리는 전도자의 삶이라고 И мы 이야기합니다. называем с вами это жизнь благовестника. 그래서 올해 연초에 우리는 이 전도자의 삶을 체험하라고 이야기를 하십니다. И на этот год была проповедь пастора Гумансу на новогоднее богослужение, что мы должны испытать в своей жизни в этом году жизнь благовестника. 이때 하나님께서 우리를 위하여 이루어 И 나가십니다. написано тогда, Бог будет все совершать ради нас. 아멘. Аминь. 염려하지 마십시오. Поэтому не переживайте. 하나님의 말씀과 24시간 기도 속에 있기 바랍니다. Только 24 сутки находитесь в Слове. 그러면서 지속적인 하나님의 삶 속에 들어가시기 바랍니다. И войдите в Слово Божье. 아멘. 그렇다면 하나님이 우리를 위하여 이루어 나가십니다. Тогда вы увидите, что Бог ради нас все совершает. Аминь. Аминь. 하나님이 전능하신 하나님이라고 인정하십니까? Вы верите, что Бог всемогущий? 아멘. 왜 근데 내가 가난할까요? Тогда же почему же мы бедные? 그렇다면 여러분 기도 좀 해보셔야 돼요. Тогда нужно за это молиться. 하나님이 창조주 하나님이시라고 생각하십니까? Верите ли вы, что Бог Творец? 그걸 믿습니까? Верите ли вы это? 근데 왜 여러분은 두려워하십니까? Тогда почему же вы боитесь будущего? 그렇다면 내가 기도를 해야죠. Тогда нам нужно молиться. 하나님은 오늘 말씀하시기를 두세 사람이 모여 기도하는 곳에 그들을 위해서 이루어 나가리라. Господь сказал, где двое или трое собраны во имя Мое, ради них я дам ответ. 아멘. 오늘도 하나님은 우리를 위해서 일하고 계십니다. И сегодня написано, что Бог ради нас
совершает все. 그러면 여러분이 아멘. 하실 겁니까? Тогда что же нужно делать нам? 뭘 드리는 게 중요한 게 아니라 Важно не то, что мы ему даем, 말씀과 함께하는 삶을 지속해 а важно, чтобы 나가시고 мы могли жить всегда со 24시간 Словом. 기도의 삶 속에 지속해 Важно, 나가시고 чтобы 24 сутки Слово было в нашей жизни. 말씀 운동하는 전도자의 삶 속에 지속 이루어 И 나가시기 чтобы мы 바랍니다. были жизнью благовестника, могли постоянно нести Евангелие. 아멘. 정말 여러분의 생애에 정말로 축복받는 응답이 있기를 예수님으로 축원드리겠습니다. Именем Иисуса Христа благословляю вас, чтобы вы получали ответ. 말씀 회복하고 기도 회복하는 축복이 있기를 예수 그리스도 이름으로 Чтобы вы 축원드리겠습니다. могли следовать за Словом Божьим, молиться и получать ответы на свои молитвы. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 살아계신 하나님 Дорогой 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘도 우리를 위해서 이루고 계심을 И 믿습니다. сегодня мы верим, что Господь ради нас все совершает. 이 일을 인해서 우리는 말씀과 함께하는 삶을 지속하게 И 하옵소서. помоги нам, Господь, ради этого жить вместе со 그 Словом. 이름으로 기도의 비밀을 지속하는 삶을 살게 И помоги 하옵소서. нам, Господь, ради этого иметь тайну молитвы всегда молиться. 전도자의 삶을 지속하는 삶을 이루어 나가게 И 하옵소서. помоги нам жить жизнью благовестника. 모든 문제의 결제 대신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Мы молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа, разрешите всех наших проблем. 아멘.